Привет. Добрый день всем. Заехал к тебе в гости, чтобы ты поделился своим мнением, своим опытом применения гидроизоляции МАПЭЙ в ванной комнате. Расскажи, что тут у тебя происходит, что будет, почему ты принял решение делать именно этими материалами. На данном объекте мы начали работу, от нас требуется подготовить и уложить трубноформатную плитку, сделать подготовку под нее. И нами было принято решение, ну то есть все началось как обычно стандартная работа, шлифовка кривых стяжек, подравнивание, выравнивание, заклейка трещин. Мы отремонтировали трещины в полу, залили специальным составом эпарик и арматурины вклеили там поперек трещин тоже на специальную смесь PG1. Потом деформационные швы мы тоже обработали. Сделали вырезы в полу и установили туда специальные анкеры для деформационных швов. У компании MAPEI есть такие анкеры, называются они MAPEI DUBLE. И установили вот эти все проходные зоны, здесь пороги мы. Сейчас уже это все заклеено мембраной. Угу. То есть все это мы сделали. И эти швы деформационные мы обработали герметиком, чтобы была возможность вот эти все деформации воспринимать. Также мы пропитали полы специальной смесью проспас. Ну, это такая жидкость, типа наподобие воды. Она укрепляет стяжки. Мы пропитали все это, укрепили. Стены мы погрунтовали грунтовкой Primer G Pro. То есть под этой мембраной все там загрунтовано. И у нас получается здесь на стену мы поклеили мембрану MAPEGARD MAP MAPE VP200. Почему эту мембрану мы выбрали? Потому что для нас критична толщина мембраны, так как у нас есть гипсовые фрезы, там уже есть определенный вылет этого фреза, и мы не могли клеить слишком толстую мембрану. Поэтому выбрали Мапагард VP200, она тонкая, она защищает нашу плитку в будущем, которую мы будем клеить сюда на стены, будет защищать от трещин, и одновременно дает нам гидроизоляцию основания в данном случае для нас номер один это толщина минимальная толщина этой мембраны и защита от трещин уже здесь стена была утеплена полистиролом и потом по штукатурена но это до нас делали то есть и на ней возникли трещины усадочные поэтому это все дело мы перекрыли у нас здесь есть еще кирпичная перегородка здесь на которую мы тоже поклеили MABAR PP200 и тоже, как обычно, здесь была трещина э, поперек. То есть, чтобы избежать возможных проблем в будущем с плиткой, э, мы также здесь поклеили мембрану на эту стену. Люк, скажи, пожалуйста, уточняющий вопрос. Здесь я так понимаю, что у тебя цементная штукатурка, правильно? Да, да. Здесь на стенах получается цементная штукатурка. Здесь и здесь полная цементная стяжка. Вы штукатурку сяжку перед этим шлифовали или сразу на грунтовали без шлифовки? Мы шлифовали, прошли алмазной чашкой минимальный съем просто чтобы сбить вот это молоко цементное. Угу, понял. То есть цементное молоко мы сбиваем, чтобы у нас грунтовка нормально пропиталась в основании штукатурки. Угу, понял. Потому что цементное молоко препятствует нормальному пробитыванию, связыванию. Здесь гипсокартонные конструкции мы обработали гидроизоляцией Aqua Defense. Ну и заклеили швы, заклеили мембраны. На полу у нас поклеена мембрана на Багарту М35. Это самая такая прочная мембрана у компании Mapay. Из того, что у нас есть сейчас на рынке, планируется крупноформатная плитка. И нам нужно ее исключить все там возможные какие-то ситуации с какими-то трещинами. Плюс одновременно эта мембрана нам дает гидроизоляцию, так как мы еще все стыки мы проклеили специальной лентой MAP Band Easy на двухкомпонентном составе VP адгезив, Есть там специальный состав у компании MAP, который там состоит то есть, из двух компонентов, жидкий компонент и типа своего рода цемент, который мы смешиваем и получаем такой специальный клей, который очень хорошо на него клеит ленты, он дает нам гидроизоляцию, эластичность. Единственное, что мы здесь не использовали там специальных углов, есть еще у компании MAP специальные углы, которые можно вклеивать там внутренние, наружные углы, то есть, угу. ну это уже, когда там, может, там вариант бассейна, там террасы. Так как у нас это все-таки квартира, у нас обычная ванная комната. Да, как бы крупноформатная плитка. Поэтому у нас здесь требования на воду здесь как бы никто набирать не будет. Прямо там как бассейн. Поэтому здесь вариант в этом плане облегченный. Как бы. Ну и тут зону ванны мы тоже закатали. гидроизоляция Aqua Defense. В принципе. На этом подготовка у нас здесь пока завершилась, дальше у нас будет укладка плитки. Лех, подскажи, пожалуйста, на что клеили мембрану, на пол и на стену? Да, да, мембрану мы клеили на клей MAPEI ультравайт S2. Нюансы при монтаже этих мембран? Ну, нюансы при монтаже мембран, как бы я даже скажу, что вот мы клеили на пол здесь мембрану OM35, я даже скажу, что ее даже попроще приклеить, чем мембрану вот эту VP200. То есть э, клей, конечно, нужно замешивать более жидкую консистенцию, чем на укладку плитки, потому что нужно добиться смачивания, э, чтобы мембрана хорошо смочилась, клей хорошо растекался под ней. Здесь мы мембрану клеим ум 35 на пол под э, ребенку с шестым зубом. Угу. А эту мембрану на стену мы клеим под ребенку с четвертым зубом. А четверки хватает, да? Да. Она сама по себе тонкая, на этой мембране, даже если ее развернуть там, с обратной стороны, у нее есть определенные, как на поверхности... То есть она состоит, у нас верхний слой там, пластик своего рода, и с обратной стороны такая, как синтетическая ткань. Это все сваренное на заводе. И там есть такие, как... Как это... Она неровная не такая, есть как луночки такие своего рода, угу. которые должны заполниться клеем. Угу. Если они клеем не заполнятся, значит, у нас не будет стопроцентной приклейки. Угу, ясно. Ну, с этой мембраной нужно проследить, то есть ее нужно хорошо прогладить. Когда начинаем клеить, нужно ее разматывать и постепенно приглаживать, приглаживать, чтобы добиться максимальной приклейки, отсутствия пузырей и такого, всех вот этих моментов. Я еще могу сказать, ну, это такой вариант более как бы по-богатому. Можно эту мембрану поклеить на полиуретановый клей, например. Uh -huh. То есть я бы э, керавастик, правильно, уже uh -huh. полиуретановый. Uh -huh. То есть, ну, там правда нужно будет взять, скорее всего, где-то третий зуб, может даже какой-то следующий объект можно попробовать на полиуретановый клей поклеить. Ее, кстати, еще можно клеить и на вп-адгезив в чистом виде. Такие uh -huh. мы, соответственно, тоже прошли вп-адгезивом. То есть тут дается нахлест там на квадратик вот этот, мы проходим, промазываем приклеиваем эти места, получается. Все, на этом подготовка окончена. Все, как Техард пишет. Максимально придерживались прописанных технологий.